Ну что, пробуем. Так. Вот что получилось у меня накрутить утюжком. Нужно потом потренироваться, чтобы делать пряди от лица. Потому что я привыкла вот так по наклону делать. Теперь придется немножко переучиваться. Видите, у меня вот этот локон сюда завивается. Приходила врач и поставила диагноз Русланчику герпесная ангина, причем уже с пузырьками, с гноем, поэтому он теперь у нас на антибиотиках уже. Делаем примочки, хотела его заснять, он меня поругал и сказал: не снимай меня в таком виде. Иди маме, давай вставай, покажи всем, как ты умеешь вставать. Причем она буквально за один день научилась, да? Вообще раньше не пробовала, а потом раз и научилась. Вот так, давай, дочь. Давай, вперед, вперед, давай. Алишка. Давай. Оба! Вот это... Это ты что, для страховки, да? Зацепилась. Дотик. Ура, Лиза, молодец. Умничка, умничка, да. Вот такие уголки. А в прошлый раз разве они такие были? Металлические. Ну это А лучше. сейчас что, новые появились? Не, они и были, просто эти лучше. Да? Я просто помню, что да, у тебя металлические были тогда. Сегодня у нас получилось, точнее как у нас, у Лёши получилось приклеить, значит, эти уголки и подтянуть. А чем ты подтягивал, волной? Ну да. Волной. Короче, это, оказывается, не шпаклевка. Сначала это нужно все выровнять волной. И завтра уже можно, что, шпаклевать? Угу. Вот. Я сейчас готовлю пиццу. Точнее, уже сготовила. Вот такая вот вкусненькая. Выглядит, конечно, аппетитно. Сейчас уже 8 часов, поэтому я эту пиццу есть не буду. Оставлю свой кусочек на утро. Что, ты раньше всех встанешь и съешь мой кусочек пиццы? Я забуду причину. Причина какая? Это будет причина вставания. А, вставание. Не снимаем на Завтра Русланчик тоже не идет в школу. Кстати, удобнее всего пиццу резать именно ножницами. Специально для пиццы у нас нет ножниц, буду самыми обычными ножницами резать. Чай с чаем сладким. Ура! Ой. На камере они такие более яркие, да? Угу. Как будто прямо оттуда свет выключается. На самом деле такой Ну, я ночной. Бусинки. Ну, думаю, да. Пусть и висят. А большой свет включи еще. Ну это же люстра будет. Такая Ну же. да, я просто Ну, такой, думаю, что да. на камере не показывает он настоящий свет. Они такие как приглушенные ночные, а на камере прям такие яркие. Не знаю, мне нравится. Нравится? Мгм. Супер, мне тоже очень нравится. Сались хорошо. Постирю. Девчонки, также хотела вам в этом влоге показать свой заказ. Правда, уже достаточно давно он ко мне пришел с одного китайского сайта.
Забыла название этого сайта, но, в общем, ссылки будут, как обычно, в инфобоксике, можете заглянуть. У них очень большой выбор разных интересных подушечек. Подушечек на стульчики для кухни, всяких интересных вот таких штучек для дома. И, кстати, когда они мне предложили что-то выбрать, они именно настаивали, чтобы я выбрала из разделов для дома. Видимо, этот раздел у них пользуется популярностью. Возможно, вы у каких-то блогеров уже видели такие смешные подушки в виде какашулек. Да, и причем не один блогер заказывал себе такие подушки в виде какашек, но я не хотела бы видеть у себя на диване огромные какашули, поэтому эти подушки я обходила стороной, но они там, кстати, есть. Мне понравились вот такие вот подушечки-смайлы, там есть все возможные смайлы, вот какие только есть смайлы, у них они есть. И такая подушка, по-моему, там всего $5 стоит, и я выбрала такую, как ухмылочку и обычную такую улыбочку. Эти подушки заказывала больше для фона видео, чтобы сзади можно было выставлять. Так они валяются в детской. Руслан их просто обожает. И я думаю, что те, кто следят за мной в Инстаграм, знают, что они у нас давно уже появились. Знакомьтесь, в общем, это кекс, а это корж. Всего $5, по-моему, 13 центов. Мне кажется, нормальная цена. Посылка пришла достаточно быстро. Никакого запаха нет неприятного. И есть там, по-моему, такие подушечки подороже. И они побольше или поплотнее, вроде бы как побольше. Прикольные штучки, чтобы разнообразить фон, если ты блогер. Ну и вообще для детской, мне кажется, так интересненько. И также там были вот такие пончики гигантские. Тоже всевозможных цветов, такие вот донаты. И так как у меня такая немного кофейная тема на кухне, и как раз под этими картинами будет диванчик, я думаю, кину туда вот эту вот подушечку. Пусть валяется этот гигантский пончик. Мне кажется, прикольно с ней фотки делать, какие-то аватарки. Она плюшевая, хорошо набитая, она уже идет подороже, но запаха тоже, опять же, никакого нету. Классная подушечка, мне очень понравилась. Также на этом сайте было огромное количество разных наволочек. Вы знаете мою любовь к наволочкам. И на китайских сайтах, как правило, они недорого стоят. Я взяла новогоднюю себе тематику. Первая вот такая вот. Видите, я надеялась, что диван все-таки сделают нам к Новому году, но так как его сделают в конце января, поэтому эти подушечки будут у нас в детской комнате. Планировалось изначально, что они будут на кухне. Вторая наволочка вот такая вот, с рукавичками сзади. Они обычные, и здесь замочек потайной. Так что все будет закрыто. Третья наволочка вот такая вот яркая, с оленями, классическая, новогодняя. Классная наволочка. И четвертая наволочка вот такая. Я заодно захватила свои остальные наволочки, потому что где-то у меня здесь тоже были новогодние. А нет, новогодних у меня здесь больше нет. Они у меня упакованы с новогодними игрушками. Но покажу вам, наверное, другие мои наволочки, которые здесь лежат и ждут того дня, когда я одену их на подушки. Вот такая вот у меня есть наволочка с надписями. Потом две вот такие вот. Так как стены у нас однотонные, поэтому я хочу с помощью текстиля добавлять каких-то красок ярких по настроению. В общем, всякий раз. Ну, поменял текстиль, все. Настроение совершенно другое. Вот такая вот наволочка. И, кстати, вот эти, которые я вам показала, в них чувствуется больше синтетики. А вот эта вот, например, наволочка, она из более уже плотной ткани и более такая натуральная. Знаете, как мешковина, но более приятная, более натуральная на ощупь. Все, вот такую вот наволочку я брала для детской. Я в одном из видео показывала вам тоже их. Тоже еще нет подушечек. Все со временем. Винтажные наволочки, которые я заказывала в прошлом году. Вот такая вот. Они как бы велюровые, что ли. Да, они велюровые, наверное. Такая вот. И вот такая. Кстати, вот эта уже расцветка больше подойдет, потому что у нас в спальне будут холодные тона. А там, где мы жили в Махачкале, у нас все-таки такая комната была, ну, в теплых тонах. Зеленый, капучино, это более теплый. И вот такая вот наволочка. И также мой любимый комплектик. Тоже планирую на кухню его отправить с велосипедиками.
2. Они уже тоже получше качества, но и цена у них тоже была более высокая. Где-то, по-моему, этот комплект вроде стоил 2 с чем-то. Я их уже стирала, с ними ничего не случилось, поэтому... Да, еще там большой раздел всякого декора для стен. И там была такая металлическая картинка, которую я Оксане подарила, и она ее забыла, все никак не заберет, то она болеет, то мы. Я просто хочу показать, чтобы вы обратили внимание, если вы вдруг решите что-то там покупать. Например, эта картинка на сайте была, знаете, как такая фотка на стене. То есть там стояло кресло, и эта картинка, она как будто была, как, не знаю, половина этого кресла на фоне. То есть такая вот реально большая, но на деле она вот такая маленькая. Я, конечно, знала, что она придет маленькая, потому что я посмотрела размеры. Я просто хотела вам об этом рассказать, чтобы вы знали. Не смотрите на вот эти фотографии, обязательно посмотрите размеры изделия. А вообще можно такую вот металлическую картинку повесить над домиком кошки, если, да, живет в доме. Убираем это все в сторону, и сейчас хочу показать вам 2 посылочки с книгами, которые мне недавно на днях принес курьер. Это новинки от издательства Ман, Иванов и Фербер. И первая это такая раскраска большая, цветовой квест, непростые картинки по номерам. Автор Джоанна Вебстер. Здесь достаточно много картинок, плотные листы. И вот такие вот мелкие номера. Здесь указано, какой номер, какой цвет. И на обороте нарисованы, скажем так, эти рисунки в миниатюре. Это, конечно, у нас будет занятие для семьи, потому что Руслан у нас мальчик совершенно без терпения. И нет ни одной раскраски у него за все 7 лет, которую бы он разукрасил от начала до конца. Не то, что раскраски, даже одного рисунка нет. Вот реально, у него к рисованию абсолютное равнодушие. Что не скажешь обо мне. Поэтому, если и будем мы этим заниматься, это красить, то только вдвоем, а может быть даже этим буду заниматься только я. Следующая книжка детская, она мне очень понравилась Русланчику и вообще понравится многим деткам, кто любит на больших красочных рисунках искать определенных персонажей. Кстати, книга очень классно сделана, твердый переплет, такая большая, красочная, и листы плотные, картинки очень яркие, шрифт нормальный. И где Уорхол, я надеюсь, что я правильно поставила ударение. В общем, это человек, который действительно существовал. И, во-первых, его нужно найти на каждом развороте. А во-вторых, сзади указаны другие персонажи, которых тоже нужно будет потом искать на страницах этой книги. И о них здесь написано. То есть каждый разворот посвящен определенному событию. Например, тусовка художников у Груви Боба. Или, например, на пляже в Трувеле. И вот сзади указаны персонажи, которые тоже нужно найти на этом развороте, помимо самого героя этой книги. И о них написано, например... Летом 1870 года Клод Моне со своей женой Камилой, и здесь, то есть Клод Моне один, вот он, со своей женой Камилой номер 2, проводили медовый месяц на модном французском курорте в Трувеле. Моне выбрал это место, исходя скорее из творческих соображений, нежели романтических. Богачи и знаменитости остановились в шикарном отеле. И друг Моне Эжен Буден в течение нескольких лет писал портреты его утонченных постояльцев. И вот Эжен Буден тоже здесь указан. Дальше к нам приехал вот такой настенный календарь на 2017 год. Удивительные города. Он сделан в виде раскраски этих городов. Раскраски антистресс, да, сейчас очень популярные. Опять же, это придется мне, скорее всего, раскрашивать, потому что для Руслана это будет раскраска стресс с его нетерпимостью, поэтому это больше для меня. Но я думаю, что можно заняться. Нужно только найти время, и с этим уже сложнее. Листы тоже очень качественные, плотные. Приятный запах. Обожаю запах новых книг, журналов. Сзади также краткое ознакомление, можно вот на обороте посмотреть, что внутри.
Следующая это новогодняя раскраска плакат, иллюстратор Юлия Григорьева. Запечатан в виде конверта, еще не открывали. Я думаю, может быть, на детский канал выложим потом такое видео в новогодние праздники, где будем с Русланчиком это все разукрашивать. Видела у Оксаны близнец полный разворот, ей пришла такая же раскраска. Следующее это тоже для Русланчика. Мои друзья, анкета, в которой можно писать, рисовать и клеить. Ребята, у кого была анкета, напишите в комментариях. У меня этих анкет было просто вот столько. И мне кажется, что я каждый месяц заводила себе новую анкету, и часто я делала новую анкету ради мальчика, который мне нравился, потому что писала там все новые и новые вопросы, и мне было интересно о нем все больше и больше узнавать. Поэтому еще помню, подговаривала свою подружку, чтобы она тоже создавала новые анкеты, и ему подсовывала, что в какой-то момент он уже просто сказал: эй, все, хватит, это последняя анкета, которую я заполняю, все, идите отсюда. Здесь уже мягкая обложка, но листы плотные, такие, я бы даже сказала, альбомные. Все очень красочно. И вначале предлагается как бы такая автобиография. Привет, меня зовут так-то, это книжка моя, с кем ты живешь, вот здесь нужно нарисовать, ну или написать номер дома, сколько лет, мне часто снятся какие-то сны, моя любимая прическа, зубы, которые у меня вывалились, выпали, мое любимое животное, любимый напиток. Вот это меня повеселило, терпеть не могу, и такой маленький контейнер, что ли, или ведро на колесах. Я думаю, что сюда не влезет все, что Руслан терпеть не может. Здесь нужно было листов 5 поместить. Мое любимое занятие, любимая книга, любимый цвет. Вот, и дальше идет, а это мои друзья. И дальше идут странички для друзей, но в том же самом стиле, то есть фотография или рисунок, номер телефона, сколько лет, сколько зубов, часто снятся какие сны. В общем, напиши или нарисуй на память, вот еще последнее. То есть получается 2 разворота отведено на заполнение друзьями. Мне кажется, здоровская анкета, мне очень она понравилась, поэтому будут к Русланчику приходить его друзья, знакомые, и оставлять на память свои какие-то частички. Следующая книжка больше такая детская, наверное, на Алиску подождет. Ну, Руслан, конечно, тоже почитает. Это «Дерево желаний». Так, хорошие иллюстрации, минимум текста. Это, кстати, да, то, что любит Руслан. Он вот такие книги перечитывает по 100 раз. Такие вот яркие рисунки. Еще не читали эту книжку, но в ближайшее время обязательно этим займемся. Следующая вещь очень интересная, это секретно, вот такой вот конверт. И это детективный квест для всей семьи, дело о новогодней елке. Автор Юлия Луговская и Анна Бабушкина. Специально не распаковываю, потому что, опять же, хочу оставить это на новогодние праздники. Руслан уже ходит, облизывается, говорит: мам, ну дай мне открыть. Я говорю: нет. Я обожаю такие всякие детективные истории, надеюсь, что очень нам понравится этот квест. Возлагаю на него большие надежды, что скрасит наш новогодний досуг. Вообще скажу, что я в детстве обожала просто такие всякие интересные детективные истории детские. Моя любимая книга автора Астрид Лингрен «Суперсыщик Кале Блумквист». 3 повести, я просто их обожала. Мы каждое лето с сестрой перечитывали эту книгу. И я даже ее привезла с собой, потому что она великолепная. Я ее читала огромное количество раз, и даже сейчас бы ее с удовольствием перечитала бы. Но, опять же, время. Я думаю, что про это тоже можно будет выложить на детский канал. Если нам понравится, то сделаю такое видео. Я также не забыла про себя и заказала вот такие 3 книжечки. Первая — это большой творческий челлендж. Посмотрите, какая красивая книжка, девчонки. Очень красиво. Учимся рисовать все что угодно. Роза Робертс. Прекрасный переплет, листы такие, знаете, как гладкие, глянцевые листы. Плотная обложка. Здесь сколько у нас? Здесь 248 страниц. У меня в детстве было 2 мечты. Я хотела красиво научиться рисовать. Кстати, у меня был талант к этому. Я ходила в художественную школу, и преподаватель очень-очень меня хвалил, показывал мои портреты. Все. И даже моя мама не верила, когда он ей это показывал, что это нарисовала я.
То есть талант у меня был, но я была очень-очень стеснительная, закомплексованная девочка. И так как там были дети в группе, которые постарше меня, мне было там скучно, мне не с кем было там дружить, и поэтому я перестала ходить, а родители не стали настаивать. Хочется очень какие-то трюки узнать, какие-то азы изучить в портрете, в пейзаже. В общем, я очень надеюсь, что эта книжка мне поможет немножко погрузиться в эту атмосферу рисования. И по этому случаю я также выбрала вот такую новинку «Нарисуй свою жизнь». Это такой как блокнот для рисования своей жизни. Как бы это странно ни звучало. Но здесь опять же за тебя, так скажем, прописано, что нужно тебе нарисовать. Например, нарисуй себя в младенчестве. Напиши историю своего рождения. Всем, кто не обладает феноменальной памятью, придется пораспросить. Дальше нарисуй важное событие, которое произошло в год твоего рождения. Ну, я, например, родилась в пятницу 13-го, насчет года, я не знаю. Опиши его в жанре исторической хроники. Кстати, интересненько. Здесь нарисуй всех своих родственников, которых тебе удастся вспомнить. Я боюсь, что вот этого листика будет мало. И перечисли их имена. Я так подразумеваю, нужно самых близких тогда будет. Нарисуй свое первое воспоминание, даже если оно очень-очень туманное. Нарисуй свое лицо в момент, когда назвал учительницу мамой. У меня такого не было. Я никогда не называла учительницу мамой. Я вот сейчас так пролистала, и мне кажется, что это все-таки вариант больше для подростков. Как не прискорбно мне это осознавать, но да, мне кажется, для подростка это будет отличный подарок. А все-таки для тети, которой скоро 30 лет, наверное, это немножко не по годам. Хотя, ну, я, конечно, с удовольствием попользуюсь и попробую себя в качестве, скажем так, художника. Следующая книжечка — это «Золотые правила». Это золотые правила. Стань чемпионом в том, что ты делаешь. В общем-то, в принципе, цель у меня такая. Я думала, может быть, эта книжка мне как-то поможет в моей YouTube-деятельности. Кто знает, может быть, какие-то интересные советы здесь будут. Вообще, это книга тренера легендарного Майкла Фелпса, самого титулованного спортсмена в истории Олимпиад. И последние книжечки были вот такие вот детские. 4 книги от автора Анхельс Навара. «Привет, весна», «Привет, зима», «Буквы» и «Игрушки». По-моему, есть еще «Осень и лето». Ну, по крайней мере, должно быть. Если есть весна и зима, я думаю, осень и лето тоже должно быть. Это развивающая тетрадь с наклейками. Здесь всякие задания, знаете, ну вот, бывают такие вот журналы типа «Мурзилки», где всякие ребусы, вот такие лабиринты, прохождения. Ну, я думаю, это любит любой ребенок, и Русланчик любит. Я думаю, и Русланчик здесь немножко позависает. Конечно, для него это уже слишком легко. Наклеечки у нас посередине. Что касается этих книг, то здесь еще в этой серии животные и числа. И здесь уже, кстати, наклейки цветные. Вот они. Тоже всего лишь один вкладыш в середине, получается, один разворот с наклейками. И тоже всякие вот такие вот задания, ребусы. И это были, девчонки, посылочки, которые я вам хотела показать. Надеюсь, что до Нового года еще отсниму видео с обновками гардероба. Очень удачные, просто очень-очень-очень удачные посылочки. Спасибо большое, что смотрите меня. С вами была Карина. Пока-пока.